столітті їх вважали ознакою нижчого класу у 20-му Намагалися вивести зі свого обличчя усіма можливими методами. А в 21-му вони стали настільки популярними, що кожна друга дівчина вміє не вміє, а мріє зробити собі тату ластовиння на обличчі. Саме про це сьогодні ми будемо розмовляти з нашим експертом, лікарем-косметологом Іриною Медведєвою. Добрий Кірочка. Добре утро, валюша Ідея з статуїровки в відів і буквально взорвала інтернет угу. останні несколько тижнів. Но мы об этом, наверное, поговорим чуть позже, а вначале разберемся, что же такое веснушки на самом деле. Действительно, что такое ластывание и чему они являются на нашем обычаи? Так вот, веснушки это генетически обусловленные высыпания коричневатых пятен овальной или э, или округлой формы, которые угу. появляются на открытых участках тела под воздействием солнечных лучей. Угу. Обычно у людей пигмент в коже, вот мел... клетки меланоциты, угу. они располагаются равномерно, а у людей, у которых есть веснушки, они сгруппированы. Группировываются и под воздействием весеннего солнца проявляются вот такими вот пятнами на поверхности кожи мы называем их веснушки. А зачем это у одних людей ластовыня зияеаете, а у иных все-таки не Ну во первых мы сказали о генетике mm -hmm. и веснушки характерны для женщин белокожих, светлоглазых, рыжих, то есть чаще всего это представительницы скандинавских народов, mm -hmm. англичанки. Ирландки, Шотландки, то есть все те, кто живут на севере. А вот наши соотечественницы, корейлазы, чернобровые, скопной рыжих, копной простите, пожалуйста, каштановых или черных волос для них веснушки не характерны, и они даже если есть, то их мало. А вот здесь мы видим наших звезд, которые пришли к нам с севера это и стрип и ее девочки, это ее дочери, которые тоже имеют веснушки. И для них характернее ластовые, да. потому что такая же природа, и такая генетика. Ну что ж Природу и ми мы разобрались. Далее предлагаю познакомиться с нашей героиней, а она есть в нашей студии. Дівчина, которая мечтает сделать себе тату ластовыня. Доброго ранку. Здравствуйте. Я поздоровалась. Меня зовут Влада. Влада, но ну, вот вы кажется, что вы мрете сделать это але э, тату ластование, Але я дивлюсь на вас и трешки разгубилась. А воно уже у вас есть? Да, я очень, мне очень понравился этот тренд. Я узнала, угу. что это очень модно. Я давно мечтала про веснушки. и я решила обратиться к мастеру. И он мне пока посоветовал просто нарисовать их карандашом, чтобы посмотреть нравится мне, не нравится. Я решила так походить какое-то время, чтобы привыкнуть и понять хочу ли я все-таки или нет. Что... какие смываться. Да, пока что да. Ага, вот такие, э, темчасовые тату. Но хочется поговорить с нашим экспертом. Я знаю, что у тебя есть сомнения. Давай мы да. давай, сделаем мы такую онлайн-консультацию в нашей студии. Что нужно знать? Ирина Ивановна, вот если девчонка захотела сделать себе тату, что ей нужно знать? Какие вот. процедуры? До или час? Во-первых, она должна понимать, что э, татуировка на лице ничем не отличается от татуировки на другом участке кожи. И заключается в том, что пигмент вводится в глубокие слои кожи посредством многократных инъекций иглой. Вот второе. Перед тем как идти в салон, девочка должна убедиться, что она здорова, у нее нет температуры, у нее нет проявлений герпеса, у нее нет заболеваний, которые передаются через кровь, например, гепатит. Угу. Да, нет активных проявлений акне. Еще один момент. Когда она пришла в салон, она должна увидеть, что в салоне чисто что э, э, на рабочем месте есть дез... дезрастворы, э, одноразовые инструменты, одноразовые перчатки. Она обязательно должна спросить сертификат на краситель, угу. э, чтобы это не было завезено что-то в чемодане, какой-то ужас, да? И она должна поинтересоваться лицензией специалиста. Обученки. Насколько он профессиональный? Да, да. да, да. Э, хочу дизнательно. Вот я бачила такие татуирования, не, не темного колера на шкире, а есть уже синие, зеленоватые. Почему так? и бывает? замечательный вопрос. Вы понимаете, пигмент вводится в глубокий слой кожи, в тот uh -huh. слой кожи, где активное капиллярное кровообращение. И рано или поздно пигмент вступает в химическую реакцию с жидкими средами нашей кожи. Uh -huh. И как изменится цвет, не знает никто. И очаровательные м -м, бежевые веснушки могут на утро стать зелеными. Влада. Вы про это знала? Нет, не знала. Немножко пугает такая информация. Если Есть честно. еще одна информация, которая должна вас, Владочка, насторожить и заставить подумать. Потому что вот сегодня вы нанесли татуировку, замечательно, вы очаровательны, все в шоке, все вас обожают, но прошло месяц, два-три, и вам захотелось эти веснушки убрать. Вот тут наступает сложность, потому что убирать их можно с помощью лазерных методик, uh -huh. и это больно и недешево, а после этого обязательно остаются следы, обязательно остаются рубчики, которые следующим этапом надо убирать уже эти рубчики. То есть это уже на татуирование, а шрамование, Абсолютно правильно. Никогда у вас не останется идеально чистая кожа такая, как была до татуировки, всегда останутся какие-то следы. Может, жахливая информация. Это все равно, что ты ветрянку перехворил, в тебе шрама залишились на всем. Валюша, обучи. ну в этом смысле, если наша героиня сделала замечательный совершенно эксперимент, вы хотите поразить друзей, вы хотите всех привести в шок вашим новым имиджем, пожалуйста, нарисуйте себе веснушки. Для этого есть карандаш, для этого есть хна, которая держится несколько недель. Вы пошутили, повертелись, покрутились и вернулись в ваш привычный образ. Приличный вид, хотела сказать, Ирина Ивановна. Ну что? можна зробити собі пару селфи в Фейсбук, похизуватися дійсно, а потім повернутися. Але ми не наполягаємо, а хочу дізнатися. От, что она получила консультацию? Как ты считаешь, погоджуешься все-таки сделать татуирование, или залишитися в том часовом Я уже, уже, если честно, немножко сомневаюсь, потому что я страшно, как то действительно, может, он не тем цветом возьмется. Как бы, все-таки, наверное, интереснее иногда экспериментировать с карандашом или еще с чем-то. Взагалі все, або, например, хнайка, тоже оставляет да. залишает гарные следы и не смывается так швидко водой. Ну что ж, дякую тебе, что ты пришла, поделилась своим досвидом. Надеюсь, мы развеяли некоторые твои мифы. Ирина Ивановна, дякую вам за фантастичную консультацию. you it.